он был без вести пропавшим, везде мы его искали, пытались найти, и в начале августа, благодаря ДНК-экспертизе, мы он, он узнали, что он захоронен еще 16 октября прошлого года на Днепропетровске, на Краснопольском кладбище, как неизвестно. Значительная кисть вооружающих сил, они попали в отточение, и сейчас выходом По гуманітарному коридору солдати призвали коридором смерті 29 серпня. Андрій солдат Андрій Дінчиков був битий снайпером в голову. Значна кількість наших військовослужбовців вийшли оточення під Лувайськом, але деякі загинули. По Запорізькій області понад 20 чоловік. Ми вже знаємо, поховали ДНК експертиза підтвердила підтвердила, що це військовослужбовці різних військових частин які були. Вот очень під Уловайском Иваны там загрынули. Выходили с Аловайска, пали под обстрел. зеленый коридор нам устроили. Ну, вот Андрея сегодня хороним, Его нашли. Он умер у меня на глазах я был ранен уже. Сейчас здесь и ребята находятся, которые выходили вместе. Ну, Андрей, был снайпер был. Вот. Еще погиб еще один человек на этой же машине. Ну, в общем, там было там месиво было. Я когда в плену был, приходил там охранник, говорит, это ваши. Один из чубов, Андрей Чуб носил. Вот. И хотел даже показать фотографии, но что-то передумал. Много ну, да.